Как старик Пень и Гриб разбирались в любви. Шел по лесу старичок, старенький, но ловкий. Вот устал, сел на пенек на дреной головке. Тут поднялся странный хруст, пень был говорящий. Из него и несло из его уст воздухом пропащим. Старик: «Что за чудо? Что за страсть, чтоб мне старому пропасть?» Пень: «Ну-ка слазь, старик потлатый, своей за попою пернатой воздух свежий перекрыл. Уши стоптаны я весть, нет бы мимо, надо сесть». Старик, сожаление: «Да бог с тобой, когда б я знал, то рызью б мимо пробежал. Ну, прям как чудо из чудес. Уж с кем не виделся с годами, так это с болтунами-пнями». Пень смеется: «Ответишь, коль на мой вопрос, получишь бревен целый воз. Тебе за место извинений». «А не ответишь, дед потлатый, то не увидишь своей хаты». Дедуля взялся за макушку и зарыдал на всю опушку. Неграмотен он был и глуп. Пред ним, как старая былина, происходила чертовщина. Чай было некуда деваться, пришлось дедуле соглашаться. Пень: «Вопрос простой, как дважды два, да и заезженный едва. Что такое есть любовь?» «Что такое?» Старик в размышлениях: «Дед ходил туда-сюда, беда мне старому, беда, ничегошеньки не знаю». Он обреченно и глубоко бродил по мыслям недалеким, присел грустить на бледный мох, на травку бурую прилег, бумагу взял, но нет махорки, скрутил он елевую корку. А ель ему и говорит: «Старик, послушай, чем смогу, тебе и в этом помогу. Это не пень, а сущий бес». Старик: «Вот страх, вот это яма. И говорила ж в детстве мама, не верь ты, сынка, в чудеса». И зарыдав от горя снова, он слезы лил себе в паневу. И всхлипывал, и воздыхал, и плакал дедушка, кабы не встали мудрые грибы и не сказали своих слов. «Гриб, боровик такой, надутый такой. Ну что, пенек, и хочешь крови? Так будь же сам ты наготове отдать коры и свежей стружки». Пень: «Ах вы предатели, паскуды! За тем идете, кто повсюду с ножом за вами ходит, бродит». Гриб: «Уж лучше быть едой в салате или прикиснуть в маринаде, чем чтобы зло плевалось в мир. Коль мы тебя не сгубим просто, не избежать нам Холокоста. Общаясь с собратьями, впендюрят нам по ножке тонкой от мухомора до опенка и кинут в чан, где только мухи бурлят вонючие бормотухи». Пень: «Ну что ж, ответ мне изготовь. Скажи, поганый, что любовь?» «А коль не скажешь, добрый папа, то я отрежу твою шляпу». Гриб: «Попробуй только, я смогу». «Я знаю, слышал, что к чему». Но гриб не знал ответа. Вскоре со старичком они в из моря позвали рыжего медведя. Старик: «Мишаня, мы с тобой соседи. И по-соседски я прошу, чтоб сохранил ты мою душу. А то проклятый вон пенек всех нас вопросов и столок». Медведь: «Но с этим супчиком не житься. Мне легче взять и удалиться, покуда шерсть на сраке есть».
Старик с грибами обомлели. Старик. Ну, раз уж так, курну я еле перед кончиной своей. Но через парочку минут явился заяц-баламут и вытащил из сумки что-то. Старик. Я больше пить вообще не буду. Залезу вместо псины в буду и просижу остаток дней. Заяц. Давай, ребятушки, скорей. Решим все вместе, вашу муку. Я все найду по ноутбуку. Ведь на просторах интернета на все вопросы есть ответы. Старик грибу. Ох, блин, в натуре, опа-на. Вот как разросся сатана. Везде уж кинул свои сети. Давай, зайчара, поднатужься. Мне надоело это чушься. Разберемся в этом факте. Для начала мы ВКонтакте. Так, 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 так. Тот, кто любит, тот дурак. Тот, кто любит, тот ревнует. Тот, кто любит, тот тоскует. Тот, то когда даешь девчонке часть картофельной соломки. То когда подаришь чашку, а она в ответ рубашку. Когда детка без симпатии с бабкой спит в одной кровати. Дед как пудель сполошился. Что в меня клещи заели жить мне вечно в женоделе, если я в такое вдамся. Фу. Лучше гриб пускай читает. Он побольше в этом знает. Гриб надвинул свою шляпу. На тачпад поставил лапу. Гриб. От любви брехнёю веет, про любовь поют и блеют. На любовь повсюду ложат, ее делят, режут, множат. Все, устал с любовью этой и с проклятым интернетом. Лучше шляпу отрубите, старик. Все, руби мне, как грибу. Превращай хоть в муху, в рыбу. Мне уже на все плевать, пень. Знаете что, ребята? Всех главнее есть богатство. Это наше с вами братство. Коли будем жить мы в мире, гриб умен, но не влюблялся. Дед тупой, хоть и старался. Но вдвоем въедино слились, за друг дружку заступились. Даже мне, поганки бесу, вас губить без интересу. Дед забрал свою кошелку и, обняв за ветки елку, по долинам и оврагам зашагал гусиным шагом. Наконец, на босу ногу вышел с леса на дорогу. Пень. Что ж, расходимся, ребята. Все, закончились дебаты. Гриб, как прежде, в чернозем, заяц. Гриб, как прежде, в чернозем. Заяц видел близоруко. Хвать, а нету ноутбука. Под стволом огромной ели волк печатал на Excel. Что там было, я не знаю. То история другая.